что иду. Назад отрезан путь, даже при желании не сбегу. И как быть мне сейчас? В итоге здесь лишь ты и я. Игра по правилам не для меня. С ножом в руке играю дальше роль дурака. Пусть твой суд будет справедливым. Поздно тут говорить прости. Нападай скорее, что удара. Только знай, моя решимость не угасла. Раз за разом неизбежно умираю. Для чего же тогда так стараюсь? Какой чудесный на улице день! Цветение цветов и птицы поют. В эти дни такие дети, как ты, должны гореть в аду. Повернись, дитя, ведь это грех. Если бы сдержала слово защищать тебя от всех, за черту не заступай. И эту битву лучше ты не начинай. Ведь по правилам такие не играют дети. И объяснять дуракам понятия сложно эти. Так давай забьем в комнату прохлады. Нападай, чертова убийца брата. Ну давай же, ударь ты, если сможешь. И пощадой ты своей не поможешь. Я сказал бы, от попыток ты устанешь. Но ты злишься, что все время умираешь. Тебе... Вот мы и снова здесь. Только я и ты, шутник, со своими бластерами и сверкающий глаз. Ты должен быть готов, потому что скоро пробьет твой последний час. И шаг остался, не засыпай. Покажу, что решимости моей конца ты не узришь. Готовым будь и умирай. И всем друзьям своим привет передавай. Но ребята, как ты, остались в дураках. Так порази меня тем, что прячешь в рукавах. Нападай, пора настрою измениться. Нападай, очередной убийца. Так убей меня опять, ведь уже можешь. Но избежать конца плохого очень хочешь. Пишу я, что утомили битвы эти. Но вернусь я даже после смерти. Победу я однажды одолею. И даже если боль вместе веселее, ты знаешь, что вернусь я силой новой. С каждым разом я быстрее вдвое.